У нас сьогодні присутній заступник міського голови. Я виконує Андрій Борисович. Я так понимаю, з про завершення порядку тимчасових так. Якщо є у когось у членів комісії пропозиції зауваження, я думаю, що Андрій Борисович нам з Ольга Лігар для дуть. еще как бы, информацию. Да. Извините, по поводу приглашения э, 10 часов я ему напомнила, он собирался прийти, но сейчас, извините, зашла нам проверка прокуратуры по тендеру, поэтому он задержался. Ну, я буду вместо Быкова. Если Владимир будет то постоянно к нему прокуратура будет приходить. Это плохая примета. Мы просим, он не приходит, и раз прокуратура уже пришла. А еще раз не придет, еще раз прокуратура придет. Зачем она ему надо? Как приходит лучше для нас? С прокуратурой. Лучше без. Так. Так что, зауважен нема? Все Или никто его не читал? Давай. Хорошо. Поднимите руки, кто читал. Да. <с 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 Не хочется говорить, что для тех, кому, кто в танке, но это самое. Я повторю еще раз. У на нас вопрос. Да. Значит, комиссия начала свою работу. Это вы поняли, да? То есть работать мы уже начали. Я задал вопрос. Есть ли эти уходить зауважения пропозиции до порядку размещения тимчасовых споруд для впровадження підприємницької деятельности на территории места Сум? Пожалуйста, задавайте. К сожалению, не, быть, не быть, был присутствием в прошлый раз, поэтому если можно повторить. Ну, там один такой был большой вопрос. Есть вопрос. Ну, комиссия, нет. Ну, один вопрос. такой, который меня особенно запомнился, я считаю, он такой принципиальный. Положено там прописано, что это касается Субъект предпринимательской деятельности, да? А вот правильный вопрос. А если гражданин просто хочет поставить там число с порога, как он будет, как этот порядок будет ну, распространяться, по какому порядку он Никак, будет размещать? А почему он имеет право потому размещать? Потому что гражданин не платит налоги, и поэтому э, при осуществлении своей коммерческой деятельности он должен быть... Кем-то, либо, частным предпринимателем. Ну, например, вот он построил какую-то споруду, и сдает ее аренду. Сдал в аренду, естественно, не платит. Платит. В конце года, декларацию заполняете платит. Вот этот вопрос. У нас предусмотрены, мы делали положение согласно постановок Кабмина. Постановок Кабмина четко регламентирует, кто, на кого она направлена, На субъекты предпринимательской деятельности. Не на физических посредниках. Слушай, на физических посредниках это не рост, не Поэтому мы не могли от себя что-то добавить. Мы сделали точно, как указывает нам постанова в, те, в тех рамках, в которых она и выписана. Постанова, это есть закон да. или постанова, это есть просто мои рекоменд... рекомендованные рамки? это подзаконный акт, он не рекомендованный. Постанова, постанова, и кабмина это раз. подзаконный акт. Нормативный акт. Нормативный. Нормативный. Нормативный акт. Вот, то есть мы должны только придерживаться тех выражений, которые там и никаких изменений не вносить. Правильно? Стараться да. Ну, стараться или не носить? Потому уже... что... Ну, которые ну, можно носить, которые имеют суть и постановку. Можно да. сделать э, все, что хочешь. Кто-то через суд оспорит все положение, а вернется Случается все положение. Так, что это мы если особо соберется это сделать, то он будет делать совсем по-другому. Будем по нему принимать определенное решение. Не, не, не. Я не вижу в этом ни, никаких проблем, а регистрируешься частным предпринимателем и вперед. Ну, а какой смысл? в первую платить, декларацию заполнять и платить налог. Конечно, на то и не имеет никакого значения. Даже он может больше заплатить, чем... Ну так у нас будет на администрировать это частное предпринимательство? Да. А так тоже налоговая а так года? неизвестно, кто будет, потому что он может подать, а может и не подать, где То же самое у нас происходит Нет. с... Нет, Аренда... Я То же самое у нас происходит с квартирами, Открываем. Башен, да? Открываем ваш шанс, сдам квартиру, сдам квартиру, и там их листок 5 или 6. Все частные лица, естественно. 100% даю гарантию, что 90% с этих частных лиц никакой декларации по концу года не заполнится. Ну, ну, неправильно, что пример объясню почему. Потому что э, сдача квартиры физическим лицом физическому лицу, да? то есть громадянин громадянину сдал, это одно. А когда предприниматель, э, который ведет предпринимательскую деятельность, э, заключает договор аренды, так, підтверджувати в очці в магазині там де часовий споруді, то він цю інформацію перед те, як отримати е-е під підключення він должен надати цей договір оренди на сьогоднішній день налог, потому що ми нададуть свідоцтво під нак ну, податку чи там, да, називається це. Тож вся інформація, тому це помешчяння Іванов Іван Іванович. То есть этот прецедент есть у меня, как бы, да, ну, не лично у меня, как бы, а у нас, да, там знакомых, то есть він має магазин, оформленный на громадянина на не в пол. ну, в начале следующего года він заповнює декларацию и за весь год платить налоги. воду. То есть получил, допустим, 200 тысяч с аренди. Будьте добры. и сколько положено. То есть в данном случае наш порядок, он может быть шире, чем постанова кабинета министра. Мы можем учесть ли аспект? Я не думаю, что это. Мы опираемся на постанову. Нужно делать, почему? Потому что она будет проще контролировать предпринимателя, который зарегистрирован там-то и там-то с каким-то адресом, физическое лицо, которое может жить где угодно, находиться где угодно и так далее. А человек может. Человек -человек -человек. ну, сейчас, вы... человек имеет право, мы... а мы его ограничиваем мы его в этом. На сегодняшний день он, его он в... не а... а... администрация, как они выписывают как протоколы на киоске, да. которые стоят не с законом? Они месяцами ищут этого человека, чей Властника. киоск. Властника, ну, да. Потому что там продается, говорит, я не властник. Властник в Киеве, властник в Париже, властник там. Ну, подождите, там, Киев, а я скажу, что по всему, по всему порядку властника можно будет найти в течение трех минут в управлении архитектурой. Правильно? Да. Это раз. Есть второе управление, земельное. Потому что будет отдаваться земельная Правильно? То есть 6 отлично, минут для отлично. того, чтобы найти властный котел. Все Ровно 6 минут. А не вот. сходить на того, а, а всему а. городу. Вот. А то, что на сегодняшний день надо, они как бы эти самые. Правильно. Вы же, опять же, пример как бы не очень правильный потайник. Я его очень никого не бачила, прошла, тут на бумажке написано, работать будет какое то время, зарплату получать там-то. Ну, опять же, но я, при желании, это... заречная Павловская администрация находила бы у властника в течение можно трех минут. Торговый ряд оформить на было желание. Хамжа. У него и его ее никто никогда не найдет. Все. Ну, если под маску можно найти. Ладно. Понятно. Тем часовый спорудим. Тоже процедура получается, как и воски оформления через сессию. Тем споруды спорудим. Мы вначале писали, что имеется в виду, мы их разделяем на стационарные и операционные. В самом начале там где идет э, определение. <coughs> Мы пишем, да, персона, тимчасова споруда, споруда, яка не мая закрытого примечания для тимчасового пребывания людей, у які може бути размещено торговельное нагладание, низкотемпературный прилавок, то есть это торговля ма, хорошим, там торговля хорошим и так далее, лоток, ємність торговый автомат, Почему сейчас это, кофейный, я, да, этот торговый автомат, и больше еще раз не До пересывных темчасовый споруд относится а а, к квасне дишки, летние а, майданчики, а, лотки по торговле ключевыми культурами, то То есть все, что не, не попадает а по стационарную, да? мы его вписали не, в темчасовый. Не получается, Но что не по процедуре идут как и есть. Ну, представляете, оформлять сейчас сезонную торговлю через сессию, через комиссию, через... И, ну, кстати, мы это. разрабатывали отдельно это положение это. про проведение про, да. ярмарок и да, так да, далее мы специально. Вот классные да, бочки, конечно. там, лотки, которые да. рыбами и так далее. Нам ЕР управление все это дело за да, рубило и мы да, на, мы на, на, на этом успокоились. Вы просто представляете, что будет да, весной, да, когда, да, когда, да, когда дотягивается. Просто... Это... Киоск это такое дело. Человек пока собрался, там он его пока сделал все документы. Был. Поставил осенью, зимой был, или весной. Новый год, да? Торговали елками. Кто почувствовал скандалы какие-то по поводу и, и холодными предпринимателями, что-то не, не получили какие-то места под елками. Все нормально пошло. Решением исполкома закрепили места по елками. и Все отторговали до первого числа. решением исполкома. все ушли. Андрей да? а можно за сколько было мест под размещение елок? Порядка 40. Поэтому было штук 120. Потому что елки выгружались, через, скажем, 150 метров по 10 штучек на газельке. Газелька выгружала, собирала вечер. Мест, вещи. которые были за, за отверждение решением исполкома, было 40. Я думаю, озеро Ратума бы точно. Ну, ничего, нормально торговали это вопрос уже не ко мне, а к отделу предпринимательства. Что так что-то все решение в другом. Ну, хоть какой-то порядок. Вот. Только да? через правильно? Да, хоть через, через сессию, что торговать. Так, я так понимаю, что по рисунным тоже можно будет только через оконцом весной, да? Или только через Если бы это положение, положение принимали, то положение. сейчас положение принимается. То и... есть, А на сегодняшний а? день действующее решение оконцом на сегодняшний день. Да, есть решение. Ну, а сконтурно. сейчас, если принимаем, принимаем Надо что-то отменять. Ну, или то, или убирать отсюда этих салонов. Ну, а я же о чем говорю, потому что процедура эта, она очень длительная, и выставятся арбузы под Новый год, а у в такая ситуация. У нас слишком много вот всяческих разных направлений. То есть летняя полплощадка, и куда? Сюда или туда? И стационарные площадки, да, которые не летние, но они без да. фундамента а, а ну, и так далее. Там какая-то э, понятно. Но не понятно. Это, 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 все равно, где все расписано. Да. Все. Именно из-за этого. Потому что у нас одно положение под летние и площадки, другое положение под простые бочки, третье положение под елки, третье, четвертое положено еще под что-нибудь, под мороженое и так далее. И самое главное, чтобы затворжилось. Места да, отдыха у нас еще да, проблема. Каких хороших пляжи все эти. Так я же говорю, что ну, Давайте так. В целом, скажем так, бабушек да. принятие... надо тоже на Принятие не. порядка. Подготовить от комиссии предложения нет, на сессию выключить отсюда. Так, там, а так упорядочены. Да. Хотя я все равно тоже больше склонен к этому, вот как бы понимая процедуру, как она происходит потом каждый год, что это все бегом, нахрапом и как попало, то лучше, конечно, пусть оно будет вот так. Но если бы времени не хватало для того, чтобы это все успели. Взять. Раньше начинаете бы сейчас. Нет, поэтому раньше 200 гривен на паспорт девушка, на, на бочку. А сейчас будешь тратить еще много. Зато вы получите это место на 5 лет. На 10 Я не надеюсь, лет да? получаем. Все время все, вот это будет навсегда. Каждый вот по новой. С такого же положения после этого уже не было. Конечно. Такого еще не было. Хорошо. У меня все-таки вопрос еще по пункту 2.2. До заявы даются графические материалы и зазначены бажа на месте расширения ТС, выкрытые замолвы на откорреговании за 700 гривен, Это по реализации стоит масштаба 1,500. 500. Это только же информацию человек пошел получать. А уже 700 гривен потратил. На как управление архитектуры может дать ему ответ, можно там ставить или нет. Если у нас в концепции размещения 3-часовых споруд, определенные улицы, на которых нельзя размещать раз, за красными линиями нельзя размещать два, в зонах охранных и на сетях 3. Таким образом, управление архитектуры может ответ, можно здесь размещать или нет? Бескоштовно может. Да, да архитектура, архитектура бескоштовна. Я считаю, должна... во-первых, в архитектуре есть информация. <с> управление да. архитектуры нет пятисотки вообще официально. Официально нет, они официально, это даже перед... платили всю жизнь деньги. А, зачем тогда требовать? А и та, и та, которая, а не, официально, она нет, нет Корректировано. То есть нас, э, после установки киоска придет, допустим, э, суммы газа, скажет, я в прошлом году здесь продолжил газ да, высокого да, высоко да, а у вас на пятисотке его нет, естественно, его нет, но он там есть. Хорошо, кто будет делать э, топор... ну, У нас специалистов много. Сумма да. гидроскартография, управление да, архитектуры... ну, да? Я к чему? 700, кто сказал цифру? С... Ну примерно. Но я знаю, что я отдавал на такое корректированное. За какую площадь отдавал? За, За какую? Квадратов на 15 вот. Тебе туда включили, на половину микрорайона. Ну, да? улица, да, понятно, нет, Конечно, не Конечно, так же же организация заработает денег. Так она Не Она берется квадратов шестьдесят Ему надо квадратов, заплатил да, да. да, за да, сумму. Да. Сумму. Вот. И сколько ты отдал? Ну, больше чем семьсот. Вот, я ошибся, извиняюсь, Правильно говоришь, Я Ты можешь перепродать пол района. Возле дома у мухи. Варку, варку на второй этап. Значит, ты не бедный человек. Нужно было 700 гривен. Где-то. Где-то было дешевле. Может, где-то дороже. Ты не бедный человек. Нет, вопрос не в том. Вопрос в том, что дальше принимает решение управление. И я боюсь, что оно будет принимать в сторону тех, кто не работал топографическую съемку, А взял ту, что кто сделал. И тому надаст. Тем часовую спорту. Очень Вопрос в том, что у каждого проектного института есть своя пятисотка, которая гуляет по городу. Да, но не водного. Института. Видкоргованный нема. Ни в кого, ни в института. Поэтому раньше, когда приходили с киосками, брали за 20 гривен или за 40 гривен. 5 сотку, институт ставил, вид коррегована, ну, хорошо, нет, нет, 200, за 100, нет, нет, за 200, 20 институт ставил, да, вид коррегована, и Артура получала старую 5 сотку с печатью, вид коррегована, вот это лучше было, нет, это была... а потом оказывается у нас аварийные работы, у суммы теплоэнерго, там стоит киоск, у кого-то еще аварийная работа, там стоит что-то. Там забор стоит, там еще что-то стоит. Результат. Нет, Андрей, просто к чему же. Человек пришел, потратил, допустим, тысячу гривен. Да? Пришел, принес туда-то по съемке, ему говорят, извините, тут мережи, тут нельзя. То есть или красная линия, или синяя линия, или зеленая линия. То есть и все. Человек потратил тысячу гривен только чтобы получить информацию. Это Иванович, Ну вот поставь себя на место предпринимателя, да, ты ну. допустим, я пришел в институт, где есть витраж, по опоссем. Я уже ее вижу и вижу где можно поставить, а где нет. Я ее либо закажу, где я увижу, что там. Б -б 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 -б, не понравилось. Не, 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 указывает, указывает. Я, не а я бы предлагал, чтобы а на тематике есть в архитектуре есть, это а всего покажите, города. Или... Есть. Не Секрет. Да, Не но... от корыгового. Вообще. Не проще да. ли человеку это за 50 гривен, там, скажем так, да, или за 100 да, гривен давать это, да, Чтобы он пошел, допустим, куда ему надо сходить? Сумма теплоэнерго, если оба энерго а и, и пускай он сам сходит и он там да. сам себе сечет, ему в... нанесут. Бесплатно. Выплотка. А, а вообще правильно было бы, Стой если бы правильно это? было бы. Это? Человек да. приходит, шу пишет шу -шу. куда, где он хочет, шу -шу. кто раз рассматривает, а поднимает свои а документы, да, все смотрит, можно там или нет, нет и надает ответ, можно или нет. Потому что набирать, человек должен бегать, собрать кучу документов, потратить кучу денег, а потом ему сказать, нет, тут нельзя.